Приглашаем вас в удивительный мир природного парка Донской. Отдых в одном из самых живописных уголков Волгоградского края подарит свежие впечатления и зарядит новыми эмоциями. Подъем на самые высокие в Европе меловые горы станет не только испытанием, но и наградой для любителей пеших, велосипедных и автомобильных путешествий. С вершин обрывистых утесов открывается лучший панорамный вид на пойму и малую излучину Дона. Наивысшая точка – плато Венцы – 250 метров над уровнем моря. Поросшие камышом заводи и старицы – настоящий рай для рыбаков. Сотрудники парка с удовольствием подскажут вам самые клевые места и обеспечат необходимым снаряжением. Для самых азартных рыбаков проводятся областные чемпионаты по зимней и летней рыбной ловле. Еще одна достопримечательность Донского природного парка – это обилие родников с чистейшей ключевой водой, уникальной по своим свойствам и качеству. Питающие местные родники грунтовые воды минерализируются в районе Горной Поляны и применяются в оздоровительных целях. На территории парка располагаются и православные святыни – Кременско-Вознесенский мужской монастырь, источник 40 севастийских мучеников и многие другие. Любители древностей смогут пройтись по следам крупнейшего фортификационного сооружения Европы XVIII века – Царицынской сторожевой линии и узнать много нового о самобытной культуре донского казачества. Во время познавательных экскурсий вы узнаете, что связывает Качалинский остров с именами Ермака Тимофеевича и Степана Разина. Разгадаете тайну древнего языческого храма на берегу Дона и прикоснетесь к сверхъестественной природе Румын-горы. Сокровища природы и культуры ждут искателей приключений и просто любителей активного отдыха. По вопросам организации индивидуальных и групповых экскурсий и прокату туристического инвентаря обращайтесь в дирекцию природного парка Донской.